Это же яркий пример, это Йеллоустонский парк. Не смотрел, Да, слышал, я помнишь, да, когда их понимаю, там про 8 пар волков, да. волков Мгм, выпустили в конце 90-х, они в 20-х мгм, годах исчезли, мгм, Йеллоустонский парк, там даже начали реки беднеть, там развелось этих огромное количество оленей, мгм, которые сжирали просто все, и берега начали м. обрушиваться. А, И там, ну, прям ушли огромное количество всяких птиц, животных и так далее. И буквально за 20 лет благодаря волкам популяция там и оленей восстановилась, и лис, и всех, и зайцев, и всего